Здравствуйте, ребята! Высоко под небом синим клин несется журавлиный. По утрам средь тишины крики трубные слышны. Далека у птиц дорога от родимого порога, и нелегок их полет, так пускай им повезет. Журавли – грациозные и красивые птицы. Занесены они в Красную книгу. На сегодняшний день насчитывается всего 14 видов журавлей. Среда обитания этих птиц – большие болота, где умение хорошо плавать помогает им в добыче пищи, различных насекомых, рыбок и червей. Но самое любимое лакомство журавлей – всевозможные семена, корешки и почки растений. Так как журавли – перелетные птицы, то в сентябре-октябре можно увидеть, как они улетают в теплые страны длинным-длинным клином. Для лепки журавля нам понадобится доска, стека, пластилин желтого, белого, оранжевого, серого, черного, зеленого цвета, две окрашенные в красный цвет деревянные палочки. Из серого пластилина создаем основу птицы, туловище, шею и голову. Для этого разомнем в руках кусочек пластилина и вытягиваем его форму капельки. Тонкому кончику основы шеи придаем красивую изогнутую форму. На заднюю часть шеи наклеиваем продолговатую тонкую лепешку белого цвета. Голову пернатого украшаем красной лепешкой. На переднюю часть шеи наклеиваем лепешку черного цвета. Из желтого пластилина сделаем длинную колбаску. Это будет у журавля клюв. К голове прикрепляем длинный клюв. Стекой разделяем клюв полоской. Из белого и черного пластилина скатаем маленькие шарики. Это будут глазки у журавля. И наклеиваем их. Для создания хвоста нам понадобится серый пластилин. Скатаем 8 шариков. Разомнем в овал и придадим им каплеобразную форму, немного сплющив. Острым концом стеки прорисуем рельефные линии. Присоединяем их к кончику основы. Крылья вылепливаем сразу из двух цветов пластилина – серого и черного. Из серого пластилина скатаем 2 шарика и сделаем каплеобразную основу. Нижнюю часть крыльев в виде отдельных перышек создаем из черного пластилина. Скатаем шарики, разомнем их в овал и придадим каплеобразную форму, немного сплющив. Наклеиваем плоские перышки на нижнюю часть крыльев, фиксируя их на внутренней стороне заготовки. Стекой добавляем рельефные линии на верхней части крыльев. Присоединяем крылья к туловищу. Из серого цвета раскатаем 2 шарика и налепливаем на верхнюю часть деревянной палочки, формируя длинные и крепкие ноги. Присоединяем их к туловищу. Из зеленого пластилина сделаем для нашей птички подставку-лужайку. Скатаем большой шарик. Сделаем лепешку.
Журавль из пластилина готов. Пока-пока, ребята! До новых встреч!